Блин, малина. Господи. Ой, господи. Это очень дорогое платье. Я совсем не чувствую себя человеком, который мог носить такую вещь. Каким вы себя ощущаете? Это малина. Господи. Господи! Сколько и можно уже? Отсыпанник уже.
Давай, колодцами делай уже. Предупреждаю, что раз в ответную зону сунешься, стреляй на себя. Куда ты торопишься? Вставай. Что, все? Ну да, все. Все походу. Все. Отключайтесь, пожалуйста. О.